Сейчас покажу, как быстро сделать такую новогоднюю укладку, даже если твой начальник козел, который 31 декабря отпускает тебя домой с работы в 8 вечера. Нам понадобится всего 15 минут твоего времени и стайлер от Тимфата, который я купила на ВБ за 6000 рублей. Не забываем перед укладкой нанести термозащиту. Разделяем волосы по рядам. Если у вас такие же густые волосы, как у меня, то делите на 3. По небольшим прядкам начинаем крутить локоны. Чтобы укладка получилась стойкой, волосы должны быть слегка влажными. И я кручу локоны на самом горячем режиме. И вот вам лайфхак для стойкости и упругости локона. Не включайте стайлер, когда снимаете с него локон. Этот лайфхак отлично вам поможет, если нет времени просушить локон после горячего холодным воздухом. И вот такую шикарную новогоднюю укладку мы получаем всего за 15 минут.